Вдоль по обочине грязи бриллианты, мерзлых полей домотканных холстина, солнце сквозь облако, как у Рембрандта, крепкая пятка блудного сына. Манят поля эти пажити, просеки, красный, немного всплакнувший суглинок, венецианские синие проблески, сохры голландской, фламандским кармином. Было легко и с водою проточную, с ветром от стужу, стужи с сутулым и пьяным. Время струилось часами песочными, жизнь прошуршала по колбам стеклянным. Все позади, и вокзалы, и палубы, угли костров и остывшие клятвы. На горизонте леса словно жалобы, так же случайно и так же невнятно. В общем, не прибыло жизни, не убыло, да и не важно, чуть больше, чуть меньше, чтобы в хламиду отцовскую грубую крепко уткнуться лицом помокревшим.